речь идет о громадных штрафах, вплоть до лишения свободы. То есть фактически нас всех лишают возможности давать какую-либо критическую информацию на страницах наших печатных изданий, телевидения, радио и так далее. И спасибо, что вы не хотите жить как горшу с вами, что вы тоже знаете и вы тоже понимаете, что, что такое наша профессиональная честь и профессиональное достоинство. Огромное вам спасибо, потому что мне казалось, что вот эти законы, то, что принимает сейчас власть, это как раз против вас. Нас уже старых волков ничем не напугаешь, да, потому что мы, мы уже биты, избиты прицелы у них, кстати, уже стреляют. Все это против вас направлено. Но я уже устал ходить на баррикады, я уже хочу спокойно работать,